Всем здорово! И сегодня мы будем делать вентилятор. Мне понадобится мотор, для которого я сделал крышечку и дырочки для охлаждения. Ну, не знаю, так выглядит красивее. Но все это приклеил на термоклей. Такой моторчик. Но он, правда, немного хрустит. Ему капец. Еще мне нужен винт от квадрокоптера. И еще мне нужен зарядник с двумя проводами, плюс и минус. Зарядник я использую Nokia. И вот я сейчас буду делать из этого всего вентилятор. Я не знаю, получится он ли у меня или нет. Не знаю. Поставьте видео на паузу и напишите в комментах, что получится у меня или не получится. Но я не знаю. Я за то, что получится. Может, не получится. Короче, не знаю. Сейчас мы это и узнаем. Втыкаем наш зарядник в розетку. Так. Вот наши провода. Они заряжены током, я что-то боюсь. Так, вот это, наверное, должны как-то приделать. То есть сюда. Вот как-то. О, как раз подходит прям. Жук-жук. Так, теперь мне надо это все подцепить. Я не знаю, где плюс, где минус. Надеюсь, ничего не взорвется. И смотрим. Офигеть, как он хорошо дует. Ну вы посмотрите только. Сделать такой вентилятор вы можете сами. Сделан он из подручных средств. Ну, как с подручных? Винт от квадрокоптера я взял. Вы можете найти любой другой винт. Я не знаю, где вы его возьмете. Не знаю. А винт от квадрокоптера, чтобы посмотреть, как летает мой квадрокоптер, зайдите на канал Семена Фоминцева. Там есть видео «Полет квадрокоптера». Ну, знаете, эта штука дует очень сильно. Она сейчас дует на меня. Это жестоко. Это очень классно. Кайф! А если поменять полярность, то тогда он будет дуть от меня. Но он от меня плохо дует, потому что это винт от квадрокоптера. Он должен дуть вниз, и он приспособлен для низа, а не для верха. Так что лучше, конечно, вниз, чтобы дул. И когда дует вниз, вот в эти дырочки поступает охлаждение двигателя воздуховое. То есть вот такой получился у нас вентилятор. Можно, конечно, все это подцепить без батареек, но мне это делать неохота. Ну, не важно. Кайф, просто кайф. Ну ладно. Всем удачи и всем пока.